Здравствуйте! Вы на канале Яска, и в этом выпуске мы расскажем вам, нужен ли в вашем доме камин. Камин большинство людей считает неотъемлемым атрибутом своего загородного дома. Все, когда строят свой первый дом, очень хотят, чтобы он был в доме. Но практика показывает, что крайне мало людей им пользуются. По нашим наблюдениям, большинство людей, которые ранее имели камин, в новом коттедже его уже не делают. Разжечь камин – это достаточно трудоемкий процесс. Это надо принести дрова, разжечь их, потом убрать все это. Весь этот процесс говорит о том, что вы будете использовать его крайне редко. Да, бывают исключения. Иногда камин разжигают на Новый год, если в доме есть дети. Но подавляющее число людей разжигают камин 2-3 раза, и потом он годами стоит без дела. И стоит помнить, что эта вещь крайне опасна и требует осторожного обращения. Случайная искра может привести к пожару, а неаккуратное обращение к задымлению в доме. Но вот камин на террасе – это совсем другое дело. Это то, чем люди реально пользуются. На террасе осенью и весной камин не только греет людей, так как около него сидеть тепло и уютно, но также на нем можно готовить пищу. В общем, камин на террасе или в беседке – это то, что мы рекомендуем. Но решать, конечно же, вам. В том числе подписываться на наш канал или нет. Конечно, подписываться.